Наш колега, наш. Та. Зураби, добрий вечір. Добрий вечір, Андрій. Хотів спитати звичайно про ситуацію в Харкові. Читав ваші зокрема і дописи на Фейсбуку, що там якась така відбувається зараз інституціалізація, якщо так можна сказати, місцевих сепаратистів. Чи це є добре, чи зле. Ну, я би я би сказав, що це добре, Андрій, тому просто... що. политический путь всегда легче и лучше, и понятнее. Я бы не торопился радоваться, поскольку это только часть протестантов, и она немножко левая, но не совсем левая, они с коммунистами тоже не очень дружат, называется «Народное единство», и они состоят из нескольких небольших таких частей непонятно откуда возникших и с непонятными неизвестными прежде мне людьми, которые живут уже 25 лет в Харькове, занимаются новостями, я этих людей вижу в первый раз. Но окей, такие времена, люди возникают из ниоткуда и что-то такое создают ради бога. Выходят они небольшими, пока количествами, они уже собирают пресс-конференции, уже аккредитуют журналистов, что намного лучше, чем предыдущее их поведение, когда они просто гонялись и охотились за журналистами и за обычными людьми тоже. Но я подозреваю Андрей, что это так называемый uh, light вариант uh, этих организаций, поскольку радикальная часть, радикальное крыло их все равно имеет место быть в Харькове, оно наверняка есть. Uh, из кого оно состоит, сказать сложно, потому что те люди как раз себя пока не обозначают. Но в общем уже точно неделя прошла, как в Харькове совершенно все спокойно. Митинг сегодняшний показал, ну я уже не, не побаиваюсь оценивать, потому что все равно будут обвинять, но где-то, ну скажем, до 500 это с таким большим запасом, припуском. Это все харьковчане, местные люди, те, которые за Советский Союз, за Ленина и пардон, черти за что, потому что там одно противоречит другому. И мы за целостность Украины, но мы за федерализацию, и мы там за самоуправление, но там местное самоуправление. Ну, в общем, черт, и что. По-настоящему, можно сказать, что они не очень понимают, чего они требуют, но чего-нибудь требуют. Пусть. Це, це, я так это разумеется, это уже люди старшего ВИКу, да. Да, целительные люди, но, но у них уже есть лидеры. Те люди, с, ну, которые обозначены с фамилиями, по крайней мере, с ними, если что, можно разговаривать. Э, на том языке, на котором привыкли журналисты задавать вопросы и получать ответы. Еще много остается в тени. И плюс еще на завтра... Возможно, это страхи, возможно, это паника, но на завтра вроде бы опять по всем областям намечаются большие митинги. Надеюсь, что завтрашний день тоже пройдет спокойно, и там радикальные части не проявятся, как это было раньше. Неделю город спокоен, и у меня ощущение, что все идет на спад, все идет на нет. Это очень радует. Так, це не можна не тішити. Зраби дякую за, за цю інформацію. За цей пронос Ну, останнє тільки запитаю, чи були сьогодні серед е, цих учасників мітингу. Не знаю, якісь плакати з е, екс-губернатором Харківщини? Все таки Михайло Довкін, Це ну наскільки його ця електоральна база буде сильною в Харкові. Ну який збирається війти в президенти України. Спасибо, Андрей. Это, да, я просто забыл об этом сказать. Uh, у меня такое ощущение, что никакого отношения ни к Дубкину, ни к местному мэру это не имеет, а более того, даже не, не, особого отношения и к России это имеет, поскольку флагов, как обычно, uh, яростные, агрессивные люди, выходящие с флагом России, сегодня замечены не были. Маленькие флажки, вот ручные, они были в, в группе, в толпе, вот и были, но ни лозунгов относительно... Добкин, наш президент Илья Нукович, нас спасет, такого ничего не звучало. И, и не кричал никто даже там «Слава России! Путин, спаси нас!». Такого тоже не было. Пока что эта каша немножко непонятна, но пусть она такой остается, люди имеют право выражать свое мнение в конце концов. Если ближе к вечеру, кстати говоря, там до сих пор все равно люди стоят, это человек 20-30, может быть, те самые пикейные жилеты, если это так все перерастет, то, ради бога, почему бы и нет. То есть никаких яростных таких, Ре... слово референдум даже не звучало. Так что пока то, о чем ты спросил, говорит, видимо, рано. Добкин где-то будет искать не новую электоральную базу, уж не знаю где, но Харьков вряд ли. Дякую дуже, Зураба. Зураба Ласанія з Харкова прокоментував нам сьогоднішні події в Харкові.